अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आजकल प्रेस और दूसरा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है इंटरनेट वगैरह, इस पर मुस्लिम और गैर मुस्लिम दुनिया में एक मौजू बड़ी शिद्दत से मौजू बहस बना हुआ है, और ये है नामूस रसालत की पासदारी या तौहीन रसालत का कानून। Азур говорит, в эти дни в интернете и во многих средствах массовой информации мусульманского, да и не мусульманского мира развернулась дискуссия относительно закона о защите чести и достоинства святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и о наказании за оскорбление его. Любой истинный мусульманин обязан верить во всех пророков, начиная с Адама и до святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И поэтому оскорбление чести и достоинства любого пророка беспокоит его и причиняет ему страдания. Когда же речь идет о печати всех пророков, Мухаммаде избраннике, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, которого Всевышний Аллах сделал наилучшим из посланников, то, конечно, это вызывает озабоченность и беспокойство у каждого истинного мусульманина. अपने बच्चों को अपने सामने कत्ल होता तो देख सकता है, अपने माल को लूटते तो देख सकता है, लेकिन अपने आका और मौला की तौहीन तो एक तरफ, कोई ऐसा हल्का सा लफ्ज़ भी। И такой истинный мусульманин готов к тому, чтобы ему отсекли голову, или лишили всего имущества, или подвергли риску его семью, но он не может вытерпеть даже и малейшего неуважения к своему вождю и повелителю, святому пророку Мухаммаду избраннику, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Эта тема достигла критической точки в эти дни, внимания всего мира приковано к Пакистану. Это одна из тех важнейших причин, по которой Пакистан привлекает себе к сегодня внимание мира. Лидеры западных стран и Папа Римский выдвинули к правительству Пакистана свои требования. И в эти дни в прессе западных стран, которые называются развитыми странами, мусульмане и ислам представлены как очень опасные, нетерпимые и любящие насилие люди. В качестве подтверждения таких обвинений на Западе приводят Афганистан, Пакистан и другие мусульманские страны.
मुसलमानों को और इस्लाम को एक भयानक शिद्दत पसंद अदम बर्दाश्त से पुरग्रो और मज़हब के तौर पर पेश करते हैं। Я не буду погружаться в дискуссии о том, говорит Хазур, насколько важен для мусульман закон о защите чести и достоинства святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Каким должен быть этот закон, или о том, какие дивиденды хочет извлечь из дискуссии об этом законе немусульманский мир, о том, как они играют чувствами мусульман. Сегодня, говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я хочу сказать только то, что если кто-нибудь предпримет попытку унизить честь и достоинство моего вождя и повелителя Мухаммада избранника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, то Всевышний Аллах накажет его в соответствии со своими словами. Воистину, достаточно тебе нас против издевающихся. Сура Аль-Хиджр, аят 96. सैयद मौला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त व नामूस पर अगर कोई हाथ डालने की हल्की सी भी कोशिश करेगा तो वो खुदा ताला के इस फरमान के इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन, यकीनन हम इस्तेज़ा करने वालों के मुकाबले पर तुझे बहुत काफ़ी हैं, कि गिरफ्त में आ जाएगा और अपनी दुनिया व आखिरत। Таким образом, этот человек своим святотатством погубит свою жизнь в этом мире и в мире будущем, говорит Хазур. А что касается высоты положения моего повелителя двух миров, то есть мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, то сам Всевышний Аллах защищает его честь и его положение, и защищает таким образом, что мир не может себе даже этого представить. О том, как следует превозносить положение, честь и духовную степень святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, Всевышний Аллах говорит следующими словами. Воистину, Аллах и ангелы его благословляют пророка. Сура Аль-Асхаб, аят 58. Подобное высокое положение было даровано только ему и никому другому, и эти слова были сказаны только в его честь, и не были сказаны ни о каком другом пророке. И в наше время никто, кроме искренне и горячо любящего святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обетованного Мессии имама Махди, мир ему, не мог бы понять и сообщить нам о высоте положения, которое он занимает. Об этом обетованный Мессия имам Махди, мир ему, говорит следующими словами. Посмотрите, говорит он, на честность и преданность Аллаху нашего вождя и повелителя Хазрата Мухаммада, посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Он боролся с любым дурным проявлением. Он подвергался разнообразным мучениям и притеснениям, но это не заботило его. И благодаря его честности и преданности Всевышний Аллах оказал ему большую милость, и Аллах говорит об этом следующими словами. «Воистину Аллах и ангелы его благословляют пророка. О вы, те, которые уверовали, призывайте благословение Аллаха на него и приветствуйте его приветствием мира». Сура Аль-Асхаб, аят 57. Из этого аята становится ясно, что благородный посланник, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, совершал такие дела, восхваление и достоинство которых Всевышний Аллах не ограничил какими-то определенными словами. А он мог бы сказать об этом соответствующие слова, но он не сделал это, добавляет Хазур. То есть восхваление его праведных дел не имеет границ. И такого рода аят не был ниспослан в честь никакого другого пророка. Его душа обладала такой честностью и такой преданностью, и его дела настолько понравились и пришлись Всевышнему Аллаху, что он навсегда повелел людям призывать на него благословение Всевышнего Аллаха.
Подобный образец честности и преданности установил святой пророк. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Он по отношению к кому же он проявил эту честность и преданность? Он проявил такое отношение к своему Создателю, Всевышнему Богу. Так что если мы хотим следовать святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и если мы хотим быть включенными в число тех людей, которые входят в его умму и являются истинно верующими, то мы должны действовать в соответствии с повелениями именно Всевышнего Аллаха, как Он сам нам повелел, и мы должны постоянно читать молитву Дуруд Шариф, то есть призывать благословение на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, дабы обрести близость ко Всевышнему Аллаху и получить часть изобильной милости, той благодати и тех благословений, которые связаны с этим возлюбленным Всевышнего Аллаха, пророком. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Как сказал об этом обетованный Мессия имам Махди, мир ему, восхваление его добрых дел не имеет границ и пределов, и поэтому он достиг такого высокого положения, что Всевышний Аллах и ангелы его благословляют его. Поэтому Всевышний Аллах повелел верующим тоже призывать на него благословение Аллаха. И когда мы призываем на него благословение, мы должны помнить о тех благодеяниях, которые святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, оказал нам. Он принес нам такую религию, которая позволила нам встретиться со Всевышним Аллахом и явил нам такие высокие нравственные качества, которые угодны Всевышнему Аллаху. Он установил для нас высочайшие образцы защиты чести Всевышнего Аллаха и установления единобожия. И, будучи совершенным слугой Всевышнего Аллаха, Он установил высочайшие образцы поклонения Ему. Он явил нам как высочайший пример боязни Бога, так и восхваления Всевышнего Аллаха и благодарения Ему. Всевышний Аллах приказал верующим в Священном Коране всегда следовать по пути истины и выполнять порученные им обязанности, будучи правдивыми, и выполнять свои обещания, и заботиться о своих близких родственниках, и быть сострадательными к людям, и относиться к ним с любовью и нежностью, проявлять терпение и мужество, прощать людей и проявлять смирение и искренность. Помимо этого, есть и другие повеления Всевышнего Аллаха, высочайший образец выполнения которых установил для нас святой пророк. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Так что обязанностью истинно верующего, когда он читает Дуруд Шариф, то есть призывает благословение Аллаха на своего вождя и повелителя, является следование установленным им примером. И только в этом случае это будет проявлением честности и преданности по отношению к нашему повелителю Мухаммаду избраннику. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И благодаря этому проявлением честности и преданности Всевышнему Аллаху. Если все это будет достигнуто, то благословения, которые призываются на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, будут названы теми благословениями, которые призываются в знак благодарения. Вот это и является проявлением истинной любви и преданности святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним.
Вот это и является истинной защитой чести и достоинства посланника Аллаха. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Если мы хотим заставить замолчать противников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, мы должны следовать его примеру, а не нарушать принцип справедливости ради своих личных интересов и не давать повода нашим противникам обвинять нас за наши поступки и высказывать небылицы и слова неуважения в адрес нашего любимого повелителя, вождя всех чистых и невинных людей. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. सैयदुल मासूमीन के मुतालिक दुश्मन को बेहुदा गोई या किसी भी किस्म के अदब से गिरे हुए अल्फाज कहने का मौका दें. А если мы по причине своих недостатков или слабостей даем противникам ислама повод говорить что-то плохое в адрес святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, то мы тоже становимся виновными, и мы будем отвечать за то, что мы своими действиями придали смелости и дали повод противникам ислама говорить дурные слова в адрес святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Неужели вы думаете, что вы можете проявить любовь к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пустыми лозунгами и пустыми словами? Всевышнего Аллаха это не нравится, и Он требует от нас совершения добрых дел. Все это является моментом истины для мусульман, говорит Хазур. А что касается злобы и враждебности, издевательств и высказывания плохих слов противникам ислама в адрес моего повелителя, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то, как я уже сказал, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, Всевышний Аллах говорит, что Он достаточен против этих издевающихся. Обетованный Мессии Махди, мир ему, осветил нам высоту положения, которое занимает святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И каждый мусульманин Ахмади благодарен ему за это и должен быть благодарен за это. Если бы обетованный Мессия Махди, мир ему, не указал нам истинного пути, то наше отношение к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, тоже ограничивалось бы принятием законов и проведением шумных митингов и собраний. Когда мы призываем благословение на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, читая Дуруд Шариф и произносим слова «семья Мухаммада», мы должны думать о любимом Махди святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который наставил нас на прямой путь в наше время. Сейчас, говорит Хазур, я прочитаю вам несколько цитат из Писания обетованного Мессии имама Махди, мир ему, о том, как обетованный Мессия, мир ему, понял и оценил то высокое положение, которое воистину занимает святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И каково на самом деле это положение. Это мог делать только он, и затем он объяснил это и нам. Обетованный Мессия Махди, мир ему, писал: тот величайший свет, который был дарован Богом человеку, совершенному человеку, такого света не было ни ангелов, ни у звезд, ни у луны, ни у солнца. Не было его ни в океанах, ни в реках земли. Не было его ни в рубинах, ни в бриллиантах, ни в изумрудах, ни в гранатах. Не было его ни в чем земном или небесном. Он был только в человеке, совершенном человеке, нашем вожде и повелителе, вожде всех пророков, вожде всех живых, Мухаммаде избраннике, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, в личности которого соединились самые лучшие качества и который является самым совершенным человеком, стоящим в этом смысле выше всех и превосходящим всех. Свет этот дарован этому человеку и всем, кто чем-либо похож на него, в соответствии с их духовной степенью. То есть тем людям, которые хоть чем-то похожи на него. То есть здесь речь идет о людях, которые стараются следовать его примеру, поясняет Хазур.
Всем этим в его наиболее полном и совершенном проявлении был наделен только наш вождь, наш повелитель, наш наставник, неграмотный пророк, правдивый, истинность которого засвидетельствована, Мухаммад избранник, мир и благословение Аллаха, да пребывают с ним. И вот посмотрите еще на один пример проявления чувства человеком, который горячо и искренне любил святого пророка и растворился в любви к нему. Он, обетованный Мессией имам Махди, мир ему, говорит: «Я всегда с удивлением смотрю на этого арабского пророка по имени Мухаммад. Тысячи благословений ему и мир сердцу его. Какое высокое положение занимает этот пророк! Невозможно полностью постичь высоты его положения, не в состоянии человек понять силу и святость его влияния. Но как жаль, что его высокий сан не получал должного признания. Единобожие, которое исчезло из мира, восстановил именно этот доблестный его поборник. Он очень сильно любил Бога, а душа его была всецело поглощена глубоким сочувствием к людям. Вот почему Бог, который хорошо знал все скрытые прекрасные черты сердца его, возвысил его над всеми пророками, над всеми первыми и последними людьми, и при его жизни исполнил его желание. Он является источником каждой милости. И тот человек, который претендует на обретение милости Аллаха, без признания получения ее только посредством него не может быть назван человеком, а является потомком сатаны, потому что ключ от каждой милости дарован только ему, и сокровище всякого понимания вещей даровано только ему. Тот, кто обретает это, без его остается навечно лишенным милости Бога. Без ничего мы ничего собой не представляем. Если мы не признаем того, что мы обрели истинное единобожие посредством этого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, то мы становимся отрицающими Божью милость. Посредством этого совершенного пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и из света его мы узнали живого Бога. И честь разговора и общения с Богом, посредством чего мы лицезреем лик Его, нам дана благодаря этому благородному пророку. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И лучи этого солнца наставления падают на нас подобно солнечным лучам в полуденный зной. И мы будем освещены этим светом до тех пор, пока будем стоять под этим солнцем наставления. В другом месте обетованный Мессии Махди, мир ему, говорит: когда мы беспристрастно и справедливо рассматриваем всю цепочку пророков прошлого, то мы видим, что из них выделяется один человек, самый мужественный, живой и самый любимый Богом пророк, вождь всех пророков, гордость всех посланников, корона всех посланным Богом, имя которого Мухаммад, избранник, и Ахмад избранный, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И если человек будет находиться под его светом в течение 10 дней, то он обретет такой свет, которого не мог бы обрести в течение 1000 лет. В другом месте обетованный Мессии Махди говорит: «Я верю в то, что если бы все пророки прошлого собрались бы вместе и захотели бы сделать те дела и то исправление и улучшение людей, которые сделал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, то они не смогли бы этого сделать. У них не было такого сердца и той силы, которые были дарованы нашему пророку. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Если кто-то считает это проявлением неуважения к пророкам, Боже упаси, то этот незнающий человек измышляет ложь против меня. Уважение и почитание всех пророков является частью моей веры, но оказание предпочтения благородному посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним перед всеми другими пророками, является самой великой частью моей веры. И это течет в моей крови и находится в каждой частице моего тела, и не в моих силах извлечь это оттуда. Пусть говорит что угодно несчастный и невидящий противник. Наш благородный пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, совершил такое дело, которое не может бы сделать ни один человек и ни одна группа людей. И это является милостью к нему Всевышнему Аллаха». Еще в другом месте обетованный Мессия, мир ему, говорил: «Теперь на поверхности земли для рода человеческого нет никакой другой книги, кроме Корана, и для детей Адама нет теперь никакого посланника и заступника, кроме Мухаммада избранника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Поэтому вы должны стремиться прививать истинную любовь к этому великому и прекрасному пророку, и никоим образом не ставить никого выше него, для того, чтобы на небе вы были причислены к тем, кто обрел спасение. Помните, что спасение – это не то, что будет явлено лишь после смерти. На самом деле, подлинным спасением является то, что являет свой свет уже в этом мире. И кто же обретает спасение?
Тот, кто убежденно верен, что Бог есть истина, и что Мухаммад избранник, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, является заступником всех творений перед Богом, и что под небесным сводом нет равного ему пророка, и нет никакой книги, равной Корану. И Бог не пожелал, чтобы кто-то другой жил вечно, но этот благородный пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, будет жить вечно. Затем, восхваляя вечную жизнь святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, обетованный Мессия, мир ему, говорил: «Удивительно то, что мир уже подошел к своему концу, но лучи милости этого совершенного пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, все еще светят. Если бы слово Бога, то есть священный Коран, позволил бы нам, то мы могли бы сказать, что только он является тем пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который до сих пор пребывает живым на небе в своем физическом теле, потому что мы находим очевидные признаки его жизни. Его религия жива, следующий за ним является живым, и посредством него можно встретиться с живым Богом. Мы видели, что Бог любит его религию и того, кто любит его. Помните, что он действительно жив, и на небе он занимает самое высокое место, но не в физическом теле, которое тленно, а в том духовном теле, которое бессмертно. И он на небе, у своего всевластного Бога. Если бы кто-нибудь беспристрастно рассмотрел все обстоятельства, то он обязательно бы сказал, что обетованный Мессия, мир ему, настолько глубоко понял и осознал высоту положения святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, как этого не понял, не осознал никто другой. И он, этот мужественно сражающий борец, первым возвысил свой голос в защиту святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Когда в 1897 году католические священники в издательстве Mission Press в городе Гуджравала издали книгу, порочащую ислам, в которой они поминали святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, очень дурными словами, и старались причинить боль мусульманам, и они бесплатно разослали тысячи экземпляров этой книги мусульманским лидерам и богословам, в том числе и обетованному Мессии, мир ему. Тогда обетованный Мессия, мир ему, выпустил информационный листок, в котором он обратил внимание правительства на то, что хотя закон позволяет писать такие книги, и это не считается унижением и оскорблением кого-либо, но поскольку мусульмане верят во всех пророков, поэтому они не могут написать ничего плохого, например, в адрес Иисуса, мир ему, или какого-нибудь другого пророка. И он посоветовал правительству принять закон, который позволял бы представителям каждой религии писать и говорить о красоте своей религии, но не позволял бы унижать и позорить никакую другую религию, потому что только таким образом можно сохранить мир, спокойствие и братство в обществе, и лучше этого нет никакого другого пути. Он всегда заботился о защите чести и достоинства святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И когда противники ислама нападали на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, он испытывал очень сильные чувства и всегда защищал его. И он с большой душевной болью научил мусульман отвечать на нападки противников ислама и научил тому, как они должны действовать, несмотря на различия между ними. आपने हुकूमत को मशवरा दिया कि गवर्नमेंट ऐसा कानून बनाए कि जिस पर जिसमें हर एक फरीक सिर्फ अपने मज़हब की खूबियाँ बयान करे और दूसरे के फरीक पर गंद उछालने की इजाज़त न हो और यही तरीक़ेकार है जिससे अमन अमान. Защита чести и святости личности святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является настолько важным делом, ради которого все мусульмане должны объединить свои силы и действовать сообща. В этой связи обетованный Мессия Махди, мир ему, говорил: «Наши противники выдвигают тысячи обвинений, вознамерились очернить прекрасное и чистое лицо ислама и представить его безобразным и отвратительным. А мы должны стараться показать красоту этой чистой религии, которая достигла вершины совершенства, и доказать, что ислам не имеет недостатков и изъянов. Знайте, что истинная и искренняя доброжелательность к заблудшим людям лежит в том, что мы сообщили им об ошибочности их ложных и низменных обвинений и оскорблений ислама, и чтобы мы явили им чистое и благословенное лицо ислама, не имеющее никаких пятен. Главное наше дело заключается в том, что мы должны вырвать с корнем тот обман и измышленную ложь, из-за которых целые народы плохо думают об исламе. Этому делу надо отдавать предпочтение перед всеми другими. И если мы будем пренебрегать этим делом,
что мы будем виноваты перед Богом и Его посланником, мир и благословение Аллаха да пребывают с Ним. Мы должны доказать чистоту ислама и своего повелителя, вождя, посланника Бога, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И мы не должны давать никакого повода сомневающимся и сеющим смуту душам думать, что если мы не отвечаем письма, то мы якобы хотим ответить нападающим на ислам физическим насилием. कैसा नूरानी, कैसा मुबारक और कैसा दाग हर एक दाग से पाक है. Каждый человек следует своему мнению и своим мыслям, но Всевышний Аллах раскрыл наши сердца тому, что в наше время истинная поддержка ислама заключается в том, чтобы вырвать с корнем те семена позора, которые были посажены противниками ислама, и те обвинения, которые они распространили в Европе и Азии. Мы должны показать немусульманским народам те достоинства, красоты, свет и благословение ислама, чтобы это вызвало у них удивление и восхищение, и их сердца испытали отвращение от тех распространителей лжи, которые сеют ложь и небылицы об исламе. Нам очень жаль тех людей, мусульман, которые, несмотря на то, что видят, какие злобные и ядовитые обвинения выдвигаются против ислама, и как обманываются люди, они все еще говорят, что нет никакой необходимости отвечать на эти обвинения, а надо только подавать заявление в суд и писать жалобы на этих людей, порочащих ислам. हर एक शख्स अपनी राय और ख्याल की पैरवी करता है, लेकिन खुदा ताला ने हमारे दिल को इसी अमर के लिए खोला है कि इस वक्त और इस ज़माने में इस्लाम की हकीकी तायद इसी में है कि हम उस तुख्म बदनामी को जो बोया गया है और उन एतराज़ात को जो यूरोप और एशिया में फैलाए गए हैं, जड़ से उखाड़ कर इस्लामी खूबियों के अनवार और बरक़ात इस कदर गैर कौमों को दिखलावें कि उनकी आँखें खीरा हो जाएं और उनके दिल उन मुफ्तरियों से बेजार हो जाएं जिन्होंने धोखा देकर ऐसे मुज़ख़रफ़ात. Это означает, что недостаточно просто написать на кого-то жалобу или обратиться в суд против чернителей ислама. Нужно постоянные действия по защите ислама. Нужно постоянно отвечать на все обвинения, которые выдвигаются против ислама. Делайте же свои дела похожими на дела истинных мусульман. А писать какие-то жалобы или устраивать митинги и собрания и в течение нескольких дней поднимать шум, а потом спокойно сидеть дома, это неверно. Какие чувства испытывал обетованный Мессия, мир ему, защищая честь и достоинство святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, от нападок противников ислама, можно понять из тех цитат из Писания обетованного Мессии, мир ему, которые я вам сейчас прочитаю, говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад. और अपने अमलों को हकीकी मुसलमान का अमल बनाओ, ना कि सिर्फ मेमोरियल भेजकर या जुलूस निकाल कर या चंद दिन शोर मचाकर फिर बैठ जाओ. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त व नामूस के लिए क्या जज्बात रखते थे. Обетованный Мессия Махди, мир ему, писал: «Мы не можем мириться с теми людьми, которые, не боясь Аллаха, поминают нашего благородного пророка Хазрата Мухаммада Избранника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, очень плохими словами, и обвиняют его, и не прекращают злословить о нем. Мы можем примириться со змеями, ползающими по земле, и волками, рыщущими по лесу, но мы не можем примириться с теми людьми, которые грязно нападают на нашего любимого пречистого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который для нас дороже нашей жизни и наших родителей. Да упокоит нас Бог мусульманами. Мы не хотим совершать такие дела, из-за которых мы утратим свою веру». खुदा हमें इस्लाम पर मौत दे. हम ऐसा काम करना नहीं चाहते जिसमें ईमान जाता रहे. फिर मुखालफीन के इल्ज़ामात का एक जगह जिक्र करते हुए फरमाते हैं. В другом месте, рассказывая о обвинениях, выдвигаемых против ислама и его противниками, и говоря о своей любви к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обетованный Мессией Махди, мир ему, говорит:
Никогда и ничто не причиняло моему сердцу большую боль, чем издевательства и насмешки этих людей над нашим пречистым посланником. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Их порицания и упреки, которые они выдвигают против Хазрата, наилучшего из людей, обладающего наилучшими человеческими качествами, причиняют боль и ранят мое сердце. Клянусь Богом, что если бы все мои потомки и потомки моих потомков, и все мои друзья и помощники были бы убиты у меня на глазах, и у меня были бы отсечены руки и ноги, и вырваны зрачки из глаз, я был бы лишен исполнения всех своих намерений и желаний и утратил все свои радости и довольства, то все это было бы для меня меньшим ударом, чем грязные нападки против благородного посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. О мой небесный повелитель, взгляни на нас взором своего милосердия и обширной милости и избавь нас от этого испытания. Даже сегодня противники ислама не перестают выдвигать грязные обвинения против ислама. Один пастор в США, который недавно объявлял в том, что сожжет священный Коран, все еще не избавился от таких мыслей, говорит Хазур. Он планировал приехать в Великобританию по приглашению какой-то группы людей, но правительство Великобритании отказало ему возможности приезда, сказав, что у нас в стране живут последователи разных религий, и мы не желаем никаких беспорядков и смут, поэтому не разрешаем приезжать в нашу страну с подобными намерениями. Правительство Британии сделало очень правильный и благородный шаг. Пусть Всевышний Аллах придаст им силы и возможность соблюдать справедливость в будущем и сделает так, чтобы другие правительства извлекли из этого урок, чтобы в мире прекратились раздоры и смуты. Теперь я расскажу вам о нескольких событиях из жизни обетованного Мессии, мир ему, которые свидетельствуют о его горячей любви к святому пророку. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ними, о том, как это проявлялось на практике. Каждый из нас, Ахмади, знает о событии, связанном с Лекхрамом, и о том, каким образом обетованный Мессия, мир ему, проявил свои чувства, защищая честь святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Однажды, когда обетованный Мессия, мир ему, совершал ритуальное омовение, к нему подошел Лекхрам и сказал «Салам». Обетованный Мессия, мир ему, не обратил на него никакого внимания. Лекхрам подумал, что он не услышал его, и подошел к нему с другой стороны и снова сказал «Салам». Но обетованный Мессия, мир ему, снова не ответил, и Лекхрам ушел. После того, как обетованный Мессия, мир ему, закончил омовение, кто-то подошел к нему и сказал «К вам подходил Лекхрам, он говорил «Салам». Обетованный Мессия, мир ему, ответил: «Этот ли человек ругает матерными словами нашего повелителя, а нам он говорит салам?» Это и является защитой чести святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И также должен поступать каждый истинный мусульманин. Шейх Якуб Али Ирфани рассказывает, что в 1925 году в Лондоне он встретился с католическим священником по имени доктор Вайт Брехт, которого сейчас называют доктор Стонстон. Этот падре был миссионером в Батале, и он несколько раз встречался с обетованным Мессией, мир ему. Однажды между обетованным Мессией, мир ему, и этим священником по имени Фатхе Масих состоялась дискуссия, в которой участвовал также и этот доктор. Поскольку этот священник имел отношение к истории нашей общины, то у меня, пишет Ирфани Сахиб, появилось желание встретиться с ним и в Лондоне. Наш разговор состоялся в форме вопросов и ответов. Этот католический священник рассказал о нескольких событиях из жизни святого пророка, из жизни обетованного Мессии, мир ему, и сказал, что ему очень не понравилась одна черта Мирзы Сахиба, которая заключалась в том, что он, когда выдвигалось какое-то обвинение против святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, он менялся в лице и начинал гневаться. Это означает, поясняет Хазур, что обвинители в адрес святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, говорили о нем неподобающие слова. Ирфани Сахиб сказал: «Я готов отдать свою жизнь за то, что вам не понравилось, потому что это показывает, как сильно любил святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, обетованный Мессия, мир ему, и какие чувства он проявлял, защищая его честь и достоинство, и как он сильно любил святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, что был готов отдать все ради него. По-вашему, это является недостатком, по-моему, свидетельствует о его высочайшей нравственности, и, услышав от вас эти слова об обетованном Мессии Махди, мир ему, моя любовь и преданность ему только увеличились». И это еще одно свидетельство того, что обетованный Мессия, мир ему, очень сильно любил святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и терпеть не мог, чтобы кто-то проявлял к нему неуважение. Это и является истинной защитой посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И благодаря этому есть вероятность, что другие тоже поймут, что не следует переходить границ уважения к нему.
Таким образом, обетованный Мессия Махди, мир ему, своими действиями, поступками, выступлениями, писаниями показал миру, что такое истинно сильная любовь к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и что есть защита его чести и достоинства. И такой же дух он вдохнул в свою общину. Да, надо проявлять свою любовь к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и защищать его честь и достоинство, но оставаясь при этом в рамках закона, говорит Хазур. Можно делать все возможное, но не нарушая при этом закона. Второй халиф обетованного Мессии, мир ему, поступил в соответствии с этим принципом в то время, когда один арий написал оскорбительную книгу против святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и написал статью на эту же тему, которая была напечатана в журнале «Вартман». Второй халиф обетованного Мессии тогда ответил на это разными способами, и в то же время он посоветовал мусульманам защищать честь святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, но при этом они должны были показать миру, что не находятся под влиянием своих эмоций. И тогда мир увидит, что мусульмане владеют своими эмоциями и смогут держать себя в руках, а враги отступят сами. По приказу второго халифа обетованного Мессии были напечатаны объявления, из которых стало ясно, как он проявлял свою любовь к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И как он защищал его честь и достоинство, как призывал мусульман проявлять свое чувство любви к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он говорил, может ли быть что большей бедой, чем то, что в наше время выдвигаются обвинения в адрес святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним? Может ли быть проявлением большего наше бессилия, чем это? Неужели наши соседи не знают, что мы всем сердцем и душой любим благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, за которого мы готовы отдать свою жизнь и жизнь близких, и каждая частица нашего тела готова принести себя в жертву за пыль, по которой ступала нога вождя всех чистых людей. Если наши противники знают все это, то не могли ли они преследовать какую-либо другую цель, кроме того, чтобы разорвать нашу грудь и уязвить наши сердца, чтобы мы своими словами, своими глазами увидели собственное унижение и бессилие в самой отвратительной форме? И тем самым противники ислама хотят показать, что их вовсе не беспокоит чувства и эмоции мусульман. Они не ценят наших чувств даже так, как богатый человек относится к своей изношенной обуви. Я спрашиваю их, неужели они не нашли никакого другого способа причинить зло и мучение мусульманам? Мы и наши потомки готовы вытерпеть все мучения, но ради Бога, не губите собственной жизни в этом мире и мире будущем, оскорбляя вождя пророков. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Мы не можем смириться с теми людьми, которые нападают на него. Мы уже неоднократно говорили, и еще раз напомним этим людям, что мы можем смириться с дикими зверями и змеями, живущими джунглями, но не можем смириться с теми людьми, которые ругают матом святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Пусть они делают, что им угодно, находясь под защитой закона и решения суда Пенджаба, принятого недавно против мусульман, и ругают матом нашего благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, но пусть они знают, что есть еще один закон, это закон Бога. Благодаря своей силе противники ислама могут быть защищены законом государства, но ничто не защитит от закона Бога. Этот закон неизменен. И пусть никто не надеется, что мы можем смириться с тем и полюбить того, кто оскорбляет святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. После этого, по милости Всевышнего Аллаха, в законодательстве Индии произошли изменения, и был принят закон о запрете на оскорбление глав религии и пророков. Затем, около 20 лет тому назад, Салман Рушди написал книгу, которая получила дурную репутацию. Четвертый халиф обетованного Мессии, мир ему, ответил на эти обвинения, выдвинутые в книге, в своих пятничных проповедях, а затем была издана наша книга на английском языке «Рушди Hunted by his unholy ghost», то есть Рушди преследует его нечистые призраки, которая потом была переведена на язык урду под названием «Салман Рушди Пхутуке Асембе», то есть Салман Рушди охвачен призраками. После этого в Дании были опубликованы отвратительные карикатуры, и наши миссионеры в Дании ответили на эти оскорбительные карикатуры. А я, говорит пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, ответил на них в своих пятничных проповедях. При этом мы действовали в рамках закона.
Когда в Голландии один член парламента сделал выпады в адрес ислама и священного Корана, мы тоже ответили на эти выпады. И мы проявили свои чувства, защищая ислам и честь и достоинство святого пророка, мир и благословение Аллаха пребывает с ним, действуя в рамках закона. И проявление этих чувств является достоинством мусульманина. Если мы будем проявлять свои чувства, нарушая закон, то это не будет являться истинным проявлением нашей честности и преданности святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Самым главным в нашей преданности святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является распространение его благой вести. Если бы мусульмане поняли это и распространяли эту благую весть должным образом, то такие обстоятельства, которые сложились сегодня, были бы невозможны. Если бы мусульмане следовали примеру святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, то все противники ислама замолчали бы сами по себе. Если бы среди мусульман появились какие-то люди, находящиеся под защитой закона, которые хотят извлечь из этого какую-то личную выгоду, корысть, то они могут это сделать. А если были внесены изменения в этот закон, то такого рода люди были бы объявлены преступниками, и они не могли бы получить никакой личной корысти, используя закон о защите чести святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Но все это имеет отношение к богобоязненности. Так что если мусульмане хотят проявить свои чувства, защищая святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, то они должны стремиться к такой богобоязненности, которую он хотел создать в них. मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की तरफ से जब हुआ तो उनके जवाबात दिए गए तो कानून के दायरे में रहते हुए गैरत का मुजाहरा है जो एक हकीकी मुसलमान का सरमाया है। कानून से बाहर निकलकर हम जो भी अमल करेंगे वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सिद्क़ व वफ़ा का ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन असल चीज़ जो इस इश्क़ व वफ़ा के तसलसल को जारी रखने वाली है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम है। अगर मुसलमान इस पैगाम की हकीकत को समझते हों, इस खूबसूरत पैगाम के पहुंचाने का हक अदा करने वाले बन जाएं, तो आज ये हालात ना हों। अगर हकीकत में इस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे पर अमल कर रहे होते तो दुश्मन का मुंह खुद ब खुद बंद हो जाता। और अगर चंद मुफाद परस्त मुसलमानों में से कानून की आड़ में नाजायज़ फ़ायदा उठाने वाले होते भी या फ़ायदा उठाने की कोशिश करते तो कानून उनको मुजरम बनाकर इस मुफाद परस्ती की जड़ उखेड़ देता। लेकिन ये सब काम तकवा के हैं। बस मुसलमान अगर नामूस रिसालत का मुजाहरा करना चाहते हैं। История Ахмадийской мусульманской общины, говорит Хазур, наполнена событиями, связанными с защитой чести святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И о них невозможно рассказать не только в одной, но даже в нескольких проповедях. Если мы хотим воистину защитить ислам и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним от всякого рода оскорблений и издевательств, то мы можем сделать это не с помощью какого-то закона против кощунства, а посредством того, чтобы личным примером привести мир под знамя ислама. Потому что все беспорядки и смуты этого мира против ислама завершатся только тогда, когда мы сами начнем жить и действовать в соответствии с учением святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И приведем мир под знамя святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но если мы постараемся извлечь из закона о защите чести святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, какую-то личную корысть, то мы сами станем теми, кто позорит честь святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Как я уже сказал, говорит Хазур, когда второй халиф обетованного Мессии написал в статье, которая была написана против ислама в журнале «Вартман» и призвал мусульман выразить свой протест против этой публикации, то все мусульмане начали протестовать против этой статьи, а против ее автора было начато судебное избирательство, и преступник был наказан, а в законодательство Индии были внесены изменения. Когда это решение было принято, то второй халиф обетованного Мессии сказал: «Честь нашего повелителя Мухаммада Избранника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним».
Выше того, чтобы за его оскорбление убили человека или даже целую общину. Но мой повелитель пришел в этот мир не для того, чтобы даровать жизнь, а не лишать жизни. О, если бы в наше время каждый мусульманин бы понял, что закон исцеляет от явных смут и раздоров, но не исцеляет сердец. Время истинной радости наступит для мусульман только тогда, когда в сердцах людей всего мира появится любовь к святому пророку. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Сегодня это является главной обязанностью всех мусульман Ахмади. Если бы другие мусульмане тоже вместо проявления жестокости проявляли прощение и любовь и следовали примеру святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то это было бы самым лучшим служением исламу. Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, со своими сподвижниками триумфально входил в Мекку, то двое мекканцев, которые воевали против мусульман, попросили убежища у Михани, родственника мужа, которые они были. Она приютила их и сообщила святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, о том, что она дала приют двум людям, но ее брат Али хочет убить их, потому что они являются преступниками против ислама. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «О Михани, тому, кому ты дала убежище, я тоже дал убежище, и они не будут наказаны». После этого эти двое врагов сгорели от стыда, что они воевали со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, а он отнесся к ним с такой любовью и нежностью. И они очень боялись встретиться с ним, но когда однажды один из них, Харис бин Хишам, встретился со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним недалеко от мечети, то он, само воплощение милосердия для всех миров, встретил его с большой нежностью и любовью. И затем Харис бин Хишам в битве при Ярмуке отдал свою жизнь, защищая ислам, и стал мучеником-шахидом. Так святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, оказал честь тому человеку, которому мусульманская женщина дала убежище, и который в результате этого принял ислам. Сегодня, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, Хазур, говорит: сегодня мы нуждаемся в таких примерах, и необходимо распространять истинную весть ислама по всему миру, а не принимать какие-то законы против кощунства в отношении ислама, а затем использовать их своекорыстным и неправильным образом. Пусть же Всевышний Аллах, говорит Хазур, придаст всем мусульманам сил и способности сделать добрые дела и продолжать их совершать. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.